Друзья, всем привет, с вами команда Стромпичтмен. Сегодня у нас новый объект. Это у нас мангал казан мини-русская. Все в одном. Начал уже второй день сегодня рабочий. Снимать-то особо в принципе нечего было до этого. Поэтому начал снимать с того, когда появилось что-то. Начнем, тут есть что объяснить. Во-первых, у нас идет шахта, дымоход. Потом идет вроде вентиляционная. И здесь у нас от газового котла, то есть вход, шахта разделенная вся. Тут еще и вытяжка, кстати, где-то есть тоже. Но знаю точно, что моя шахта центральная оставлена заранее сечение 250 на 250. Так, еще что, не совсем стандартное решение. Вот раз заднюю стенку, то есть забутовочным кирпичом я не выкладываю, дабы сохранить место, потому что там уже ступеньки. Еще что, заранее сказал, чтобы оставили отверстие здесь, когда еще было выложено только 3 или 4 ряда, если не ошибаюсь. То есть сейчас прочную дверку здесь поставлю. Но перед этим там вот такой капец творится. Там, наверное, мешок мусора точно. Никто ни разу это не чистил. Там сейчас придется все это вычистить, вытащить. Сформировал уже уровень пода мини-русской печки. Проем под дверку появился. И очень смелое решение. Это у нас белый кирпич. Он реально белый. Сейчас просто я помыл его маленько, помочился. Он когда мочится, еще какой-то розоватый оттенок у него появляется. Не знаю почему это. На камеру это не передается, но вот нижние кирпичи, вот эти вот сильно намочил. Они то ли более бежевые стали, то ли розоватый. Такой интересный оттенок появляется. Но в любом случае, сейчас высохнет. Швы здесь буду фуговать снизу. Дальше сейчас выходные на сегодня. Это я за 2 дня поднял. А завтра раствор будет. И уже остальное буду выкладывать на смесь кладочно-белую. Под цвет шва будет это все. В целом стенки мангала уже образовываются тоже. Мангал пойдет вот как раз таки с этого кирпича потом. Здесь у нас мини-русская оторвана. Канала сзади не будет, как всегда я делаю. Что сзади у нас идет отдельный канал. Канал теперь пойдет сбоку. Буду его делать и сводить там очень, гораздо выше уже буду сверху сводить его. Все для чего? Для того, чтобы помещение полностью открытое. Так и будет открытое, ничего закрытого не будет. Кирпич белый, очень маркий. И на улице непредсказуемо будет работать мангал. Это 100%. И чтобы минимизировать выбросы дыма, арка будет спереди красная, но все же топку мангала я утапливаю внутрь. То есть, грубо говоря, вот он мангал будет 1, 2, с половиной кирпича. 63 сантиметра будет мангал глубиной. Как минимум это уже будет что-то. Далее что еще? У нас тут еще пойдут теперь треугольные вставки из кирпичика вот такого красного. С одной и со второй стороны. Будет довольно интересно. И получается такой как бы зуб у нас, или гребень, как его называть, кому как угодно так и называйте. Пилястры будем называть их, там колоннами давайте назовем. Колонны будут идти снизу и до самого верха, до расширения. То есть там карниз свисающий будет, выступающий. И вот эти. То я где-то уже так делал, показывал. И получается они будут выступать. Расширяться будут вместе с мангалом. Далее над мангалом будет красная полоса, красная арка будет. И вставка будет в середине, гармошка красная. В целом все. Над дверкой здесь уже красным пройду. Потому что это самое такое место более опасное. Если при резком открытии дверки может сюда дым поддымливать. Если огонь на себе дверка присосет. Вот так что все. Процесс начинается. Дальше наблюдайте. Буду снимать.
Я календарь переверну, и снова 3 сентября. На фото я твое взгляну, и снова 3 сентября. Но почему расстаться все же нам пришлось? Тут, думаю, пояснить нужно. Почему? Потому что сейчас все перекроют, и там внутри сейчас не будет видно. Здесь уже перемычку собрал полностью, все вклеил, сделал. Под цвет тоже все выведено. Таким образом, внутри еще не почистил, осталось только почистить. Патроны уже стоят. А вот теперь с печкой под казан гораздо все интереснее вышло. У нас здесь перемычка, если брать параллельно каналу, то в канал задвижка выходит как раз таки ровно в центр нашей колонны. Ну, не захотели так сделать, то есть прерывать эту колонну как-либо еще. Пришлось разворачивать канал, делать задвижку с этой стороны сбоку. То есть канал идет через базальт весь и снизу оторван, потому что эта часть будет отдельно нагреваться, и чтобы вот здесь демпфер небольшой был, то есть только из-за этого. И, соответственно, по трубе точно так же демпфер отдельно идет. Сейчас все будет перекрываться. Канал врезать, получается, что сделал? Вырубил отверстие большего размера, и, получается, кирпичи заводил уже от дымохода внутрь, в трубу. То есть вот здесь вот это видно. Внутри от канала спилил кирпичи в углу, то есть чтобы более плавное скругление было. Вот сейчас там калиновой ваты внутри еще пройдусь, это стык, и здесь сейчас перекрываться уже буду. То есть там внутри сейчас нержавейка здесь ляжет, калин здесь везде набьется, то есть вот эта часть как раз таки на демпфер, вот это место осталось. Все, еще 2 ряда еще перекрываюсь. В целом все. У нас техническая часть, самая основная часть у нас готова будет. Здесь еще сейчас добавлю несколько кирпичей. То есть вот это место надо будет перекрыть, сейчас усилить. Да и в целом все. Плита уже там лежит, но это самое простое, можно сказать. В целом конструкция внутренней части, то есть весь внутренний топливник вот с огнеупора как начался снизу, так и ушел до самого конца. Все готово. Так как печь технически готова, почему бы и не сделать вот так? Не дверки, еще толком ничего, ну это ничего по сути нету. Работает отлично. Начала уже плита обгорать. Еще влаги маленько. Все испаряется. Отлично. На улице ветер сегодня жуткий. Со всех сторон все выдувает. Ну ничего, все работает отлично. Вот и все, финиш. Осталось заполнить, получается, только угол. Швы еще маленько здесь с этой стороны уже все зафуговал. Шов с крайней неудобно было. Кирпичи вклеивать со швом с этим, потому что кирпич морается. И принял решение сразу фуговать его. Включатель поставил уже. Свет горит. Все отлично. 2 лампочки. Мангал уже топили, довольно хорошо топили.
Вот. Что еще? В принципе, все, эта задвижка стоит. Гармошку сделал, ну и консольные ряды с напуском. Осталось помыть, почистить, стекло установить, контрольную затопить, задвижки закрепить. И все. Вот здесь вот пришлось помучиться. Потому что консольный ряд, который выступает, упирался вот в эту распорку декоративную. Ну ничего. Это дело я обошел. Арку второй раз пришлось переделать. Первый раз делал. Немного неправильно заказчика понял. И в итоге вовремя успел. К вечеру я ее разобрал. Она не успела засохнуть. И на следующий день утром собрал. Вот здесь немного интересных кирпичей. Как будто половинки. На самом деле нет. Это не половинки. Все целые кирпичи. Как нужно клином пилились. И здесь просто фальшов. Вот здесь тоже. Это все целые кирпичи. Но здесь фальшов. Чтобы кладка смотрелась красиво. Фальшов. Здесь фальшов. То есть тут реально довольно много таких швов декоративных. Чтобы смотрелось это симпатично. Все по итогу. В целом все. Комплекс готов. Осталось совсем немного. Штрихи маленькие. Все, комплекс полностью доделан. Окончательно все дочищено, помыто. Все восстановлено. Теперь виден включатель керамический под ретро. Немножко его втопил, чтобы более симпатично смотрелся. И вот демонстрация света. Закрепил здесь уже все стекло. Установил датчик температурный. Тоже его немножко втопил, чтобы он за подлицо складкой был. Задвижки закрепил. В целом все доделано, все готово. Заложил дрова. Не первая протопка, можно так назвать, контрольная протопка будет сейчас. То есть здесь наложил дров, мини-русскую казан. И здесь мангал заложил дров. Здесь задвижка тоже закреплена. В целом все доделано. Сейчас буду растапливать. Как растоплю, потом еще раз покажу, как все горит, все работает. Ну, в общем, все. Смотрим. Растопил я печь. На улице еще сегодня довольно ветрено, но при всем при этом довольно хорошо работает. Все две топки горят. Здесь уже около 30 градусов нагрелось. Внутри датчик фиксирует. В целом горит отлично. В принципе, это уже не первый раз, как бы проблем никаких нет. Когда была техническая часть собрана, уже отдельно много раз топилась. Как минимум раза 3 точно топилась. Вот. В целом комплекс закончен. Сейчас переходим в дом. В доме будет не менее грандиозный проект. Камин со вторым светом высотой 6,5 метров. Плюс труба еще будет облицована вот этим красным кирпичом под фасад дома. Очень сложный камин будет. Много будет елочки, резнины очень много. Как в топке будет в камине елочка, так и снаружи. То есть дальше все покажу тоже. С мангалом заканчиваем. И переходим на дом. На этом все. Кому понравилось видео, ставим лайк. Кому нет, дизлайк. Все, спасибо. Всем пока.